Вот этот дом, Барни 58. А что это значит, Андрей? Сейчас пауза была бы, Андрей сказал. Это значит, у нас на него акция. Да, Андрей, у нас на него акция, ты правильно говоришь. И акция какая? Подарки. Причем подарки очень ценные к этому дому. Заходите на сайт, посмотрите подарки. Еще раз перечислю. Подарки к этому дому какие идут. Печка, канализация, телевизор, набор кухонной мебели, то есть целая кухня, мангал большой со столиком и с дровяником. Вот, лодка хорошая. ДНД надувное дно. Для рыбака, кстати, вещь будет. Конечно, забыл. Фундамент. Повторяюсь, на такой дом у нас идет 15 свай. Нет, вру. 20 свай. На такой дом 20 свай. Так из них 10 оплачиваете вы, а 5 и 5, а 10 мы. Так что это тоже выгодно. Пользуйтесь случаем. Акция ограничена. Берите этот дом. С вами была ДСК 2.0. Стройте с нами дома. Будет хорошо, тепло и круто. Проект интересный. Барни 58. Вот.